Сюда. Это что? Да, на камин можно вот еще доставай, Костюш, там иглу. А, вот это да-да-да, тоже на камин. Это надо сразу. А те снеговички наши. О, кстати, канал Девчонки X41 X. Подписывайтесь на наш канал, ставьте нам лайки. А также пишите в комментариях, кому не понравился наш дизайн. И мы всегда украшаем заранее, потому что не хватает времени украсить все: камин, елочку поставить и на улице украсить. И поэтому мы украшаем заранее. Напишите, когда вы, в какое число, там, в какой день украшаете заранее или прямо на Рождество свой дом. Пишите это все в комментариях. Всем пока!